Да и скажите, какое у вас любимое блюдо? Борщ. Плов. Шашлык. С пивом. Борщ. У нас любимые блюда и украинские, и вареники, и борщ, вот, и, и пельмени, и суши. Мы все любим. Разнообразие главное. У меня плов. Большое внимание уделяю местным продуктам. Вот. Тортик, наверное, с кофе. Пицца хорошая, да. Ну, мне, вообще мне нравится борщ, честно говоря. Вкусно приготовленный. Наверное, отбивные. Что еще такое? Из блюда... Он сильно любит торт. <laughs> Медовик, да, Медовик. Вот из десерта. Салат с ледку под шубой. <laughs> Наш ребенок больше всего любит, это, наверное, картошку жареную. <laughs> У меня пельмени. Оливье. И когда жена его приготовит. Вкусно-вкусно. А вообще, вы отдаете предпочтение более здоровой пище или вредной, но вкусной? Вредной, но вкусной. Кусок мяса, хорошо прожаренный, залитый всякими соусами, специями. Любой. И здоровое, и нездоровое. Нет, более здоровый стараюсь. Ну, вы знаете, по-разному бывает. Под настроение. Потому что нужно все балансировать, все ну, под настроение. Нет, здоровый. Свежие салаты, больше отварного, запеченного. Здоровый. Мы занимаемся спортом, как бы так для себя. Не то, что мы увлекаемся для себя, там поддерживаем как бы форму, не стираемся там. Предпочтение, конечно же, здоровой пищи. Это рыба, это те продукты, которые, в принципе, полезны для организма. Ну, когда много вредные, задумываешься уже и о полезной пище. А еще блюда каких стран вам импонируют? вы знаете, за границей еще не были пока месяц. Но я думаю, что... Шашлык, да? Ну да. По-азербайджански, Чикаго. Предпочитаю традиционную украинскую кухню. А более восточные нравится, как они готовят. Неплохая итальянская кухня. Вот, а так все-таки предпочитаю нашу украинскую борща с салом. Украинская, только украинская. Что я? Кавказская. Шаурму люблю такое. Украинской. Да, в основном наши борщи. Ну, в принципе, все наши. Борщ, украинский, плов. Тоже. Все, что можно вкусно поесть с мясом, особенно. <соценно> Это все очень вкусно.